В этом видео я буду делать оригами кошелек. Давайте начнем. Нам надо обычный листок любой. Вот. Мы его складываем пополам. Вот пополам. И сгибаем. Поглаживаем. Вот, разворачиваем. И другой пополам. Вот. И это не займет очень много времени. И у нас должно вот так вот получиться. И вот по этим мы складываем вот эти углы вот так вот. И так все углы. Так мы складываем все уголки. Складываем. Так складываем. С другой стороны складываем. Вот. Теперь вот у нас должна получиться вот так вот. Вот. И эти вот углы, вот эти вот, мы складываем не до конца. Не до конца складываем. Так. И с другой стороны также. У нас вот должно вот так вот получиться. Так, теперь у вас еще должна вот тут быть вот такая вот полосочка. И мы вот эти вот углы складываем вот на эту полоску. Да. Надо строго по полоске все. И с другой стороны также. Строго по полоске. Так, вот так вот. И опять проглаживаю. Вот так у вас должно получиться. Потом у вас вот так вот и переворачиваем на другую сторону. Вот у вас такая еще окрестность должна быть. И вот эти вот углы до середины. Да, вот. И у вас должно вот так вот получиться. И с другой стороны также до середины. Так. Просто там будет палочка, и вы по нее складываете. Вот. Вот так вот у нас получилось. Потом у вас вот это складываем пополам. Так, пополам. Вот. И вот так вот. У вас должно получиться вот так вот. И вот тут вот такие вот есть окошечки. Из любой из них вы достаете вот тут внутри вот такую вот штучку. Это чтобы закрывалось, типа. Так, подождите. Так, надо вытащить. Вот так вот. И все. У вас получился вот такой вот кошелечек. Вы туда можете класть денежки. Вот, тут вот есть два этих отделения. Вы можете сюда класть мелочи, денежки. Да. И бумажные, и мелочи. Хоть какие. Вы можете сюда карты всякие класть. Да. Вот. В следующем видео вы напишите, что мне сделать, оригами там или другое что-нибудь. Вот. Вы можете еще, кстати, вот эти вот склеить, но я не буду. Кстати, не судите строго, это мое первое видео. Всем пока!